Очень жалко смотреть на наш разрушенный город. Родилась, выросла и всю жизнь живу в Харькове. Очень сильно пострадала квартира, окна. Многие, кто находились в доме, у кого повылетали окна, и было очень неприятно. Естественно, жизнь очень сильно кардинально поменялась. Ты привык жить в одном ритме, ты привык ходить на работу, радоваться к определенным моментам но с войной к сожалению многие радости от нас ушли остается и продолжает оставаться страх страх за своих близких страх за дочку за внучку обратились э, гуманитарные организации help просьбой если возможно оказать финансовую помощь чтобы хотя бы просто восстановить чтобы можно было жить деньги получены были очень быстро окна мы уже поставили мы очень благодарны что нам помогли и хочу прислушиваться ночью Жужжат шахеды или не жужжат? Я хочу слышать звук города, пение птиц. Вот это вот самая главная мечта.